Есть. Так, ну мне интересно, почему так работает. Вот, ну у нас для начала тут у нас прячется. Блин, что-то не так, ладно, подвину. И вот сюда, все. Угу. А кто-то придет? Нет, конечно. Нет. Это, наверное, G. Это, наверное, ТВМ? И правда. Скибиди, бр, скибиди, доп. Скибиди, пиу. И пи. Стоп, чё? Пи-пи-пи. Чё, заразили наконец-то? Да. Кого уничтожить? Астера! Ок. Мне тоже пора. Блин, все ушли. Ой, что-то не попал. Не попал. Скибри. Че? Куда подевался? Как это? Скибидимен! Так, к сожалению, он заразился. Как? Заразили. Вот так. Как они могли это сделать? Мне очень интересно. Я не знаю, как они очень сделали, но так произошло. Ну все. Давайте верните к нам обратно. Ок. А я пойду сюда. Что разговор Астры тут произошло? Ну все, пора улетать уже. Так это что за паскалка? Какая-то секретная паскалка. Добавили, а ну-ка подойти. Интересно, для чего нам это нужно? Может, мне что-то даст? Для этого.